Как долго я тебя искал. Как же долго я тебя искал, этот стук. Ты-ты-ты-ты-ты, вот так вот вся подвеска в идеальном состоянии, тишина. А тут вот ты при бугорках. Ты-ты-ты-ты-ты. И вот все-таки я нашел его. Это стук в рулевом карданчике. Вот там. Сейчас я туда масло налил. Сейчас его не стало, этого стука такого ощутимого. Масло сверху. Автомобильного. Наливала, оно туда в шлицы попадало. И вот сейчас этот стук практически пропал. Ну, скорее всего, карданчик-то надо будет уже искать под замену. Вот такой вот стучок у меня обнаружился. Наконец-то я его нашел. Ох, как долго я тебя искал.